Новий форматі Кракамакафо розриваємо мікрофон, ден. в Микрофони, спортзалі розриваємо. Мікрофони, так. Да. І будемо говорити про користь Про користь чого будемо говорити, Сенсей. Про користь спорту. Ну, Давай про спорт, спортзаль. Ну так. Да. Мабуть, це буде логічно. Сьогодні якраз велике, найкращий день. Називається Акшая Третія. І що це за день? Ну, коли там, всі починають. на русском. Да? Когда все начинания, все твои там движения, любое, что ты делаешь, оно масштабируется и увеличится. Сегодня надо как созидать, так и разрывать. Если какое-то говно, извините, надо избавиться от него. Забыть про него нахер. Да, ну, а блядь, мозг так работает, что если ты хочешь что-то забыть, блядь, ты про него будешь думать всю жизнь. життя. Вот это как раз сегодня надо забыть и думать все життя не будешь. Так Масштабирование блять. процесса, так куда так и обратно. Плохое а хорошая. А хорошая сюда. А хорошая туда, а плохое оттуда. Mm -hmm. А про користь спорта надо говорить очень просто. Если вернуться, скажем так, к истокам, то мы, наверное, поймем одно. Человек был создан для того, чтобы быть в движении. И вся его там, конституция, и строение, и прочее, оно рассчитано на того, чтобы человек живот, столько двигался а как только он прекращает его делать наступает нормальный процесс отличный называется атрофация и деградация поэтому человек и существо которое создано ну, там с какой-то со своим задумом превращается просто даже при жизни уже в перегной <laughs> верта, повертается в землю. Но после жизни, Нормально. там все процессы. Мы думаем, э, кто захочет поинтересуется, то есть с точки зрения медицины, э, при нагрузках какие вырабатываются полезные белки, как они влияют на все системы организма, в том числе эндокринную, на иммунную, вообще на все. А если мы не нагружаем мысли, вырабатываются другие белки. Они ну, мягко говоря, не полезны, а наоборот. И, соответственно, все эти системы приходят постепенно в состояние легкого или тяжелого процесса под названием та же самая деградация. Да, это разумное слово сегодня мы выучили, блядь. Поэтому, деградация. если взять за основу, ну, я уже не говорю о таких позитивных вещах, как там выработка гормонов, ну, правильных там, типа, тех же дофаминов, прочих там. Вот есть такое понятие дофаминовые прыжки, не слышал? Mm. То есть человек просто прыгает, есть там, девочка там, она занимается принципиально этой темой, тупо эта тема. То есть люди просто прыгают каждый день там и реально кайфуют. Тело приходит, когда самая большая проблема деградации тела нашего, даже не от того, что мы не занимаемся спортом, а от того, что мы живем в негативных состояниях, то есть эмоционально негативных состояниях, в страхах, в депрессиях, в неуверенности, в сожалении. Э, ну, вообще... В зависти, в гневе. Это да, все... Ну Зависть, гнев немножко другая, но ну, я имею в виду те минусовые состояния, которые нас э, ну, вообще просто ну, убивают при жизни жестко. Вот людей видел, идет человек, допустим. Один смотришь, вот на лицо просто смотришь, и понимаешь, он какой-то живчик и красавчик, а смотришь на второго, вроде плюс-минус одинаковые, но ты понимаешь, что он какой-то вообще, ну, мягко говоря, поломанный, а если там жестко, то, ну, ну, просто, ну, как бы никакой, да? А почему? То есть, вот на себя в зеркало смотришь, когда вот до зала условно, ну, я имею в виду глобально до зала и после зала, есть разница? Ну, Самое красивые лицо, это радость на лице, это всегда э, было так. Смотри, радость это само собой, но э, именно, но это как, э, я не знаю, вот собаки есть, да, там, берешь домой, условно говоря, э, как это, которая охотничья? Ну, Спаниель. Да, берешь домой спаниеля, собаки, которые больше всего практически подвержены ожирению, почему? собака создана для охоты. А ты его садишь на диван. И гладишь Через дай. год дивана и еды, даже если он будет на диете, он будет все равно шкафом. Ну, тумбочка и на ножках. Почему? Потому что он растет для охоты. Для рожден для охоты. Та же самый человек. Человек в процессе эволюции, он чем занимался? Охотой, охотой и собирательством. Ну да. Ну с одним Да, есть в жизни два процесса. Один называется убегать, а второй догонять. Mm -hmm. ну, так устроен мир. То есть одни догоняют, другие убегают. Ну могут поменяться ролями, если вторые там достигнут уровня выше, чем у первых. Ну условно говоря. Поэтому это основной инстинкт, да? Ну догонять и убегать. Ну, то есть самосохранение. Ну для того, чтобы одним для того, чтобы сохраниться, надо догнать кого-то и сожрать. А вторым, чтобы его не сажали, сама Съебаться. Как-то так. Поэтому вот это наше естественное состояние. Мы должны постоянно быть в движении. Движение должно быть либо таким, либо таким, неважно, но оно должно быть по-любому. Это физический процесс бесконечный. Чем больше мы двигаемся, тем лучше нам. Чем ты устаешь на тренировке, ты уже как мочалка там такой думаешь, ну все, капец. Ты понимаешь, что ты подходишь, вышел из души, ты подходишь в зеркало, и тебя довольно ебало. Ну, Хотя ты уставший как псина. Так я же ты и вообще, радостный. Ты вообще ходить не можешь. Но ты довольный такой. Это как собака, которая да. перед, перед мордой колбасы да. <laughs> махает, хвост телепается. Да, а довольно это прямо протилажно уныло. Да, так это, это mm -hmm. процесс. Почему? Потому что на, на клеточном уровне ты поменялся. Ты обновился вообще за одну тренировку, у тебя клеточный, на клеточном уровне ты поменялся. И на биохимическом уровне, на всех уровнях, это другой человек. То есть пришел один человек, а вышел другой, вообще другой. Пришел, не знаю, неважно какой, но ушел точно 100% довольный, с нормальным этим. Не хочется ни с кем ругаться, на все похер. Ты живешь в состоянии своего, в своем состоянии в гармонии с собой, тебе насрать на все. Пусть там весь мир, как кажешь, реклама, знаешь, я реклама наша, когда себе зачекает. Вот именно в этом состоянии. Пусть они делают, что хотят. Тебя это вообще, знаешь, выражение около птичек, не обед. Вообще, не это обед. не обед вообще никак, вообще. Поэтому тебе весь мир около птичек. Ребята, занимайтесь своими делами, а я занимаюсь своими делами. И глобально, если каждый человек будет заниматься своим делом, а не всякой хренью, которой он занимается, вот это будет то состояние, которое в мировой гармонии. Поэтому спорт, я считаю, как один из факторов глобальных, это путь мировой гармонии вообще всего мира. Если бы люди реально, э, допустим, одни гиперактивные, энергию слил в зале, вторые, наоборот, там какие-то перепуганные, задроченные, пошел на мешок, поработал туда-сюда, и получается, так я это могу, да? Из человека, <laughs> как это, из человека испуганного появился человек, там, как минимум, могущий, да, или mm -hmm. хотящий. Ну, все, трансформация, у кого перебор, тот сливается, у кого не хватает уверенности, тот на боевые, у кого не хватает того, тот там на плавание, у кого этого, ну, и каждый в свою стезю попал, главное движение – каждый в своей стезе, и он в кайфе. Вообще, получил, вот в спорте можно получить все, чего ты них, ну, чтобы ты реально был сбалансированным. Реально, вообще все. И ты все, и ты такой вышел, ё-моё. Ты же посмотри на этих спортсменов, какой у них эмоциональный фон, когда они там, ну, чего то там побеждают или достигают. Ну, в потоке люди, реально. Это вообще капец. Это, это как музыканты, как это... Мед... это медиций, по своему да, это та нирвана, это та нирвана, это неземное ну... состояние они живут в параллельной реальности. Их вот это все говно, что у Машки колготки лучше, чем у меня. И вообще, что не что... идет. И вообще настолько у колготичек. Блядь, ну если лосины охуеть, то не, блядь, да. ну вопрос может быть. В межсезонье, да, может и... В межсезонье. Потому что в межсезонье... Давай, я заработаю. В межсезонье может быть... Раз ты уже так не на Поэтому... Ну и плюс все равно, что ты, ты смотришь на себя, ты утром проснулся, например, подошел к зеркалу, неважно там, или подошла, смотришь, э, не в плане быстрее бы почистить зубы и свалить, а в плане, чтобы ну, цены ну, да? можно и постоять немного, ну есть на что посмотреть, ну как вариант, да, то есть какой-то там человек, у которого есть какие-то там ну, или приятные, или просто там какие-то моменты, которые в плане его физического состояния радуют глаз. Ну, это же вообще супер. Ну, с одной да как минимум. Это, это... Никто ж не, не заменил, как в природе там, да, там попугаи или кто там, павлины. Один перья там распушивает там хвосты, второй там что-то вытанцовывает. Третий Ретий пиздит, кричит. Ну, ни в одном из этих событий нету такого, что кто-то тупо лежит на диване, а на него нападают самки. Ну, есть бля, такое? Это было бы прикольно. Ты хоть раз видел? Я даже знаю перемостки для этого змагания. В, в чистой ну, в природе ты, блядь, взешь, смотришь, тупо лежишь на диване, а за тебя телки дерутся. Нет, понятно у наших реалиях такое ну, так может, было бы такие, охуенно. Если ты выставил там а там какой-то... Мир меня, моей мечты. У меня надо. есть баксов, там, а вы там типа бейтесь за меня. Ну, как вариант. Я думаю, у нас тоже много желающих, э, которые э, пошли бы в это сражение. Да, это точно. Людей, которые живут на уровне материального мира, и им еще далеко-далеко до того, чтобы выйти за, за границу этого материального мира. Но, как мне кажется, э, little bit дохуя. Mm -hmm. <laughs> и, <laughs> и даже больше. Поэтому за колбасу, все же обычно проблемы там за хайдашева сидя, за грушку, блядь, на мэзи. За грушку, да. За колбасу. Там, на, за рубль сдачи. Украинская история, блядь. Ты понимаешь? За рубль сдачи Могу, могут, отпиздить друг друга. Ну, то есть... Но обычно те, которые участвуют в этих батлах, мне так кажется, они даже в плане спорта они сильно продвинутые. Ну, не докажется. Потому не что логично. если бы они э, проходили, условно говоря... Ты понимаешь, что самое главное в спорте? Это четкая последовательность. Мечта, срок, план, шаги и достижения. Всегда проявляется. И тот, кто проходит этот путь в спорте, тот получает да, результат. Ну, а все абсолютно то же самое, что в жизни. Жизнь это, ну, жизнь это и есть спорт, по большому счету. Но спорт, ну, спорт такие. дается людям, как в моем понимании, просто, ну, как это упрощенная жизнь, да? Вот в нем все как в жизни. Жить в миниатюре. Да, ты приходишь, у тебя есть цель. Ну, я там, вот ты живешь в жизни, я хочу стать там, да пофиг там, ну, я не знаю, кем там. Миллионером. ну, ну миллионером, может быть, даже не самое ну, это не самое простое простое занятие ну, вернее, не самый простой результат потому что тут очень много факторов разных mm -hmm. но ну, не только стремление но стремление в том числе но еще есть ряд факторов мы говорим если взять чистую среду в которой нет побочки то есть условно говоря приходит человек говорит, я там хочу э, ну там стать я не знаю кем там каким-то ученым условно говоря тебе же ничего, ничего не мешает. Для того, чтобы стать ученым, надо просто начать учиться, ну, начать науку. Больше ничего. То же самое, ты приходишь в спортзал. Ну, блядь. Ты приходишь в спортзал, еще такая сосиска, блядь. на турник, и не можешь ни один, один раз подтянуться. И ты такой говоришь себе, у меня мечта подтянуться 10 раз. Ну, для человека понимающего, ну, мечта это подтянуться там, ну, 150 раз, условно ну, говоря. Угу. Но если ты не можешь одного, то 10, это тоже мечта. Ну, просто мелкая же самое в жизни. Я хочу быть ученым. Это мелкая мечта, которая, в принципе, достижима. Но следующий этап это мелкой мечты – это, мечта, и это условно, я хочу стать Альянчштейном. Ну, ну Или, или, или там, Аля Оппенгеймер. Или Аля там Мария складовская Кюри. Или mm -hmm. Аля, не важно, кто там, похер кто, там Тесла. Это же тот же путь. Но любая большая мечта начинается с маленькой. Вот это спорт, это этапы: первый, второй, третий, четвертый, пятый. Все абсолютно, как это жизнь. И ты идешь себе, челап, челап, челап. И когда ты сделал первую ступеньку, у тебя вдруг показалось, что у тебя появились какие-то штуки, называются, которые там тестикулы по-научному. У нас же научный диск, по цене, да, да. А раньше их Мишеки не было вообще. И ты такой начинаешь ходить, и у тебя при ходьбе ноги шире расставляются. Почему? Тестикулы начинают находить себе место для их свободного весения. И чем дольше ты этим занимаешься, тем шире у тебя становится походка. И потом ты же такой идешь, знаешь, ноги на ширине плеч, а плечи у тебя визуально по походке метра полтора. И ты такой валишь. И руки да. Есть такая, ну, такая шутка, да. Но ну, это, ну, это опять же про тех, которые, э, как это, ну мягко говоря, не совсем сбалансированы. Потому что спорт, как и любое другое, в нашей жизни надо понимать, что это просто часть. Но это не все. Это часть. Она прыгает, там девочка занимается художественной гимнастикой. И она такая, ну все, вся моя жизнь это художественная гимнастика, это спорт, в котором я буду... Хуя, карьера в 17 лет закончилась, там или mm -hmm. 20, они же там долго они крутятся. Ну mm да. -hmm. Что дальше, все? Умирать или что? Ну, позвоночники поломанные, бедра, суставы, ну, поломаны, все поломанное. Но ну, оно не поломанное, но если ты перестанешь заниматься, то оно вылезет через год, буквально через два. И ты спокойный, нормальный инвалид, там, условно говоря, там какой-то второй или ну, для начала третий. Группы, да. да потом второй уже, ну, БГД. Поэтому надо все расценивать просто как составляющую нашей жизни. То есть мы на данном этапе своей жизни, мы уделяем максимум этому. Почему? Потому что мы, у нас тут поставлена цель которая была когда-то мечтой, мы превратили ее, добавили ей срок и добавили э, шаги. Стало, стало, просто планом, ну то есть целью. Мы к ней идем. Добились одного, второго, третьего и все, и вовремя спрыгнули. Много таких людей там. Аля, я не знаю, пофиг, там Шевченко тот же, да? Ушел он из этого там, например, из футбола. Что-то там бегает в ассоциации, там где-то украинского, ну не важно где. то, ну, где. Ну, то есть Функционер, еще что-то, еще ну, что-то. Тренер там. Какие-то клички, параллельно что-то там учились, не знаю, как они там защищали свои кандидатские. Это, ну, какая разница? Значения не имеет. Но реализовались в другом, реализовываются в другом, реализовываются, пусть реализовываются. Вот в этом кайф. То есть, все в жизни надо рассматривать до момента смерти как в ступени. Угу. Не более того. И все. Ты дошел до какого-то очередной ступеньки. Фух. Сел, Молодец. Перекурил, перекурил пивка, бахнул и пошел дальше. <риск> Про пивко мне не сподобалось. Поэтому, да. Именно так. Ну, так и, и, пивко тоже, в том числе, условно говоря. Если тебе нравится пить пивко, ну, понятно, что оно не должно заменить э, все остальное. А иногда, почему нет? Попей себе пиво, ну, это нормальная история. Но вот, да, вот именно так и в спорте. Поэтому спорт, ну, я рассчитаю, это один из фундаментальных элементов, элементов развития полноценной личности, которая ну, объективно не может быть полноценной, если у нас нет такого понятия в жизни, как физическая культура. Без руху. Спорт наше все. Всем мир.